Для огніного знака в год огніного петуха, красного п'етуха лучшим вибором стане все-таки красний цвет. Символ нового року півень дуже любить усе яскраве, як одяг, так і прикраси. У новорічну ніч забагато нічого не буде, особливо для овнів. А от тільці мають звернути увагу на прикраси Золото. Но оно може бути заменено очень яркой, очень дорогой бижутерией, непременно лимонного окраса. Чому Потому що золото притягують золото, и фактично для тельцов следующий год будет годом накопления. Близнятам у новорічну нішу радять одягати парні речі, наприклад, два золотих браслети. Ракам бути оригінальними, яскраві маски чи навіть карнавальні костюми принесуть вам удачу у 2017-му. Леви, зверніть увагу на золотий колір. Для женщин ярка, сіяюча цветными, знаете, украшеними камнями диадема і красиве платье золотистого или оранжевого цвета фактично почерпне вашу королівську стать. А ось у Дів у новорічну ніч образ має бути найромантичнішим. Досягати успіху у наступному році Терезам допоможе хутро у новорічну ніч. А от скорпіонам варто звернути увагу на свою сексуальність. туфли на шпильки. Не обязательно в них щеголять всю ночь. Обязательно должна быть очень заметная и яркая одежда с очень глубокими декольте Одяг стрільців може бути дуже простим, а от волосся слід обов'язково прикрасити: брошки, заколки чи маленькі капелюшки для козирогів. Підійдуть червоні квіткові принти, водоліям, стрази, блискітки багато прикрас. А от мовчазним рибам треба стати відвертішими. Розділене плаття на дві часті топ. и юбка, например, с открытым животиком. Не пугайтесь, что это новогодняя ночь. Вы не замерзнете. Но зато именно вот это вот э, придание тропического стиля создаст уют и тепло в 2017 году. Чего у новоречную ночь одягать точно не слід, так это будь які хижі принти. Леопардовичи, тигрові, адже символ Нового року – півень котів геть не любить. І у нас у гостях професійний шопер, стиліст Рост Дікой, доброго ранку. Доброго ранку. Почули ми власне з боку езотерики, як виглядати в новорічну ніч. І тепер дуже хочеться почути, як виглядати від стиліста від шопера. Тому що дуже ну, хочеться бути стильними, хочеться бути модними і хочеться, щоб було затишно. Почнемо, напевно, з того, що сьогодні є модним. А, я ісследував, да. Ну... Во-первых, всю страну поздравляю с Новым годом, да, годом наступающим огненного петуха. Чем он отличается от, от огненной обезьяны? В принципе, да ничем. Такое впечатление, я провел исследование, что все авторы статей просто заменили слово обезьяна на слово петух. То есть там была огненная стихия, и здесь была огненная стихия. Поэтому все цвета красные, алые, угу. опять можно достать, и они будут модные, и красивые, и актуальные для новогоднего стола. Замешаются. Красный цвет опять мы. Да, огненно-красные, оттенки огненно-красные, либо просто рассмотрели пламя да, и увидели там оранжевые оттенки. А, там розовые оттенки, темно-красные, да, то есть фиолетовые, можно даже черный добавить. Ну вот сказать, что э, цвета леопардовый, тигур, что нам делать, да, с нашими леопардовыми нарядами, их надевать нельзя. Ну для чего тратовата пивня? Да, надо, конечно, уважить хозяина Нового года, да, то есть огненного петуха, а он все-таки птица, и он будет бояться угу. всех хищных, лесу, тигра. Леопарда, кошку, в общем, это все можно оставить, либо спрятать его вот так вот и не показывать. Оставить на, на, на следующий год? Так на следующий год, либо на Рождество. Я просто пропоную пойти сейчас в центр и все на прикладах показать, идентичную, ой, дотичной, пощупати, и пощупать и понять, как мы маем выглядеть. Да, Давайте пойдем в центр, у нас С есть стейка, и на ней находятся уже все комплекты, которые могут быть представлены на новогоднюю ночь. Все Давайте... зависит, смотрите, от вектора, в каком направлении вы будете развивать свою новогоднюю тематику вечеринки. Например, если вы отправились в теплые страны, то вам можно забыть про новогоднюю наряд можно только единственное что-то добавить в виде дождика, mm -hmm. да, или красной традиционной шапочки Санта Клауса, вот. И, собственно, плавки, купальник и отправились плавки, в теплый проект. дождик, да. Но в Бердянске 31 декабря прохладно, поэтому нам не подходит вариант второй. В чем главное отличие от обезьяны в Новом году, да, то есть, но обезьяна она дерзкая, веселая, игривая. Это, допустим, если женщинам советуют. А петух у него больше элегантности, женственности. А, ну, я имею в виду, как, как птицы, да? То есть mm -hmm. и от девушки то же самое, от женского наряда. То есть это открытые плечи, это уже струящиеся ткани, это плессированные юбки. Это, кстати, может быть и рубашка, заправленная в юбку, но pues украшенная поможет, обязательно да? каким-то вот дождиком. Да, то есть, Марина, это тебе. Все, новогодний наряд готов. Да, Спасибо. так можно отправляться уже на корпоратив. Это, Анатолий, тебе. Спасибо большое. Вот. Спасибо. Мужчине достаточно просто, просто. Преобразиться, добавить шапку красную. Так. Вот, Анатолий, Анатолий пожалуйста. Давайте, я готов, конечно. Отлично. Красную шапку. Я... И, вот и уже видно новогоднее настроение. Uh -huh. Потом расскажу, что за бренд. Uh -huh. А девушке обязательно задобрить, по, зад, задобрить петуха, обязательно добавить что-то блестящее, чтобы он обратил внимание и, в общем-то, yeah. клюнул и нашел. Да, очень удобная штука. Я, пох я похож на Потапа сейчас. Uh -huh. Так. Ты похож на Санта-Клауса, вот я тебе точно говорю. Так, хорошо. Это значит у нас такой э, новогодний, так вот, сказать, практически карнавальный. Шагатуря. Да, вас наряд. можно уже отправить на корпоратив. Дальше, например, встреча с любимым, да, то есть ресторан, платье удобное, красивое, силуэтное и обязательно какие-то шелковые вставки, да, то есть шелковые вставки с птицами. То есть мы отдаем дань птицам, то есть шелк и птицы это то, что нужно для, то, что для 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 романтического свидания. Дальше вы отправились на корпоратив, точнее не на корпоратив, на корпоративе уже были за город. К примеру, Затем на дачу, сможет. да, вокруг костра, шашлык, оденьте красный пуховик uh -huh. и все. Главное, чтобы было тепло. И а опять это же, красный цвет. Для дачи. И сверху можно украсить чем-то подобным, да, на перья. То есть искусственный мех одобряется, но вот перья, кстати, это моей супруги, да, то есть она, действительно, это настоящая вещь, да, то есть ее пошили на заказ, и она вот будет в этом будет встречать Новый год, да. Mm -hmm. Здесь Очень сквошные вставки, свет. а здесь похоже что-то на перья. Но если мы не в ресторане и не за место, а просто встречаем с друзьями, как тогда? с друзьями, смотрите, вам достаточно будет э, украсить свой образ, к примеру, черное платье и вот поедки, да, топ uh -huh. из поедок, топ из поедок и вот такие сережки, вот такие сережки с перьями. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. То есть да. перья присутствовать должны как какой-то намек, какой какая-то благодарность, какой-то какой акцент, какой-то комплимент. Петуху. В 2017 году мы маємо быть абсолютно схожими на птаха, ну, насколько это допускает, в принципе, дресс-код нашей зустрічі Нового року. для того, чтобы Півню было все-таки знакомое. Нам было вот. комфортно. Но самое что интересно, и прошлый и Новый год это мода на красный цвет. Но опять же, поменялись акценты. Обезьяна, она игривая, дерзкая, веселая, а здесь элегантность, сексуальность, угу. открытые плечи и цвета. Те, которые вы увидите в ярком пламени, либо в расцветке петуха. Да? То угу. есть петух может быть и бордовый, и фиолетовый, и черный, и рыженький, и вот такой вот насыщенный, пушистый. Да? Угу. Вот то это то, все цвета это традиционные для Нового с бедницей, года. Это можно с брюками, брюками, если вы не любите сукни. Конечно, да. То есть это украсит любой образ. Да? То есть либо можно с джинсами, либо просто с платьем черным. И даже, осетки, и даже не смотреть. все там петуха я так решил. Давно мечтал о таком В общем, да. Новый год можно встретить в том наряде, который будет радовать глаз. Пітуху обязательно добавьте пер'я, но исключите леопардові принти. Для того або не дражнити півня, ви зрозуміли, вам має бути стильно, вам має бути затишно, комфортно в будь-якому випадку. Ну, як ми вже і сказали, трошки маєте бути схожими на птах або додати такої екстравагантності. Схожий, я дуже зараз схожий, здається. додо. Птах додо. Тому я не знаю, чи він товаришує з півнем, але в принципі є трошки. Мені здається. Дякую дуже. Роздіку відповідав на наші запитання. Говорили про те, як зустрічати новий рік абсолютно в усіх формах, якщо ви за містом. если вы в ресторане, или если вы даже находитесь с друзьями в доме. Это подарок так. на Новый год. 88 советов по вдохновению для музея Снеданка 1 плюс 1. Дякую, мы уже имеем подарки. Дуже приятно. А то вам все консервацию, консервацию. А тут хоть что-то почитать. Серьезно, Дякую. это книга Юлии Дикая про советы действительно по вдохновению. Это муза, которая написала 88 советов, все. которые Марочка, будете читать будешь, читать, будешь целый год. Надыхать. С Новым вам. годом, с наступающим.